Ом Ти про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Ой, убивать их надо за это. Вот в такое веселое время живем. Убивать. А потом они включают эту радостную пидорасню, которая в своем мире. Хочешь, я расскажу тебе, что ты можешь рассказать, тварь? Что ты, тварь, можешь рассказать русскому человеку на фронте? Что? О том, как ты в образе, как ты предал своих на Донбассе? Как ты боишься, гад, свой рот поганый открыть и сказать, как ты относишься к укронацистам, к хохлядской мрази, не к украинцам, а к укронацистской хохлядской мрази? Нет, вы что, нельзя это? Надо же веселиться, это же смешно все. Это, а что такого? Ну действительно, а что такого? Ой, ребята, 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 жесткими надо быть. А знаєте, що чекає недорогих росіян вже скоро. О тих, хто не подобається Славйову, кого він постійно критикує, і не тільки їх чекає <клух> лядаруби, кувалди і інші веди холодної зброї, публічні вбивства. Це те, до чого офіційно закликають російські депутати занавіс. Скрєпи, точніше, садому в Росії, звісно ж, вже давним-давно побороли. Тож єдиний виклик, який лишився, це. Ліберали, демократи не згодні з воєнним злочинцем Путіним та війною. Тобто зрадники, яких називають російські політики. А отже, влада Російської Федерації так і каже: вбивати, вбивати їх всіх. Наприклад, Макарєвича. Коллеги з КПРФ спросіть у них, а то були славні времена. один Лідаруб то сказати мінустроцький. І я призиваю не стіснятися в методах. І... разнообразить даже ножики, там всякие топорики, вот. Коммунисты выглядят более гуманными. Кувалды, я бы с удовольствием... я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать ледорубом по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит. Ну а далее, друзья, вершина цинизма у ведрашики. Я вас только дуже прошу, давайте... Зараз холодно і беземоційно це важко, але це російська пропаганда, і ми різного від них не терпілися. І вони завжди хочуть грати на наших емоціях, на болі і стражданнях. Виявляється, що на початку повномасштабного вторгнення, тоді, коли половина нашої влади, половина нашої країни в цілому та не вірили у велику війну. В нас була паніка. В нас був шок. Ми довго довго думали, що робити, як жити далі, але все одно. Хтось зібрав волю в кулак і придумав суперове і ПСО. А давайте забабахаємо Бучу, а обрали ми Бучу. Бучу як місце геноциду українського народу виявляється не випадково. А саме через назву, їй богу, я не знаю, хто в них там на Росії це вигадує. Але пам'ятаєте, як американці, які голосували пакет підтримки для України? Тоді пропаганда сказала, что все это специально было сделано в день рождения Гитлера. Ну а чего теперь? Мы них чекаем. Такой город Буча, да? который на слуху был? А рядом Владимир Дочи? Совсем рядышком. Е... Нет, Бородянка. Там есть такой. Да. да. Его разнесли в хлам просто. Ну казалось бы, да, люди пострадали там. Ну вы же должны как-то показать, продемонстрировать Нет. людям, знаете, что они сделали? Они просто украли деньги. Да. Вот просто а управлять. как вы думаете, почему вообще появилась история про Бучу? Ну это понятно было, это же это, это же изначально название. был сценарий. Что что? Название. Выбор пал на Бучу исключительно из-за того, что название. Конечно, мясник. Говорящий английскому уху. Да. И легко входящий mm -hmm. в Возможный подход. Возможно, и так. Да. Чистая цепсушная операция. Грязь. Поубивали же гады. Конечно, поубивали. Тех, которые с нами работают. Если бы они да. не убивали, они бы уже давно опубликовали бы списки Конечно. и дали бы возможность журналистов расследовать, кто эти люди. Не. ОМТВЮА про головне. Впервые за 26 покушение на государственного деятеля такого уровня, премьер-министра Словакии Роберта Фица, произошло в словацком городе Хандлова после заседания правительства. 71-летний словак, сторонник, как об этом написала пресса партии ⁇ Прогрессивная Словакия ⁇ которую по странному стечению обстоятельств представляет нынешний президент, она уходит уже, заканчивая свой срок полномочий, из Узана Чапутова она является именно представителем партии прогрессивная Словакия так вот 70-летний словак который является сторонником этой партии сегодня совершил пять выстрелов в действующего премьер-министра Словакии Роберта Фица на данный момент состояние премьер-министра оценивается как критическое ему было сделано несколько операций и он ведется введен в состоянии искусственной комы и его состояние будет оставаться предметом тревог врачей как минимум в течение еще нескольких дней. Надо понимать, что раны, которые были им получены, они действительно тяжелые. Уранили в живот, в ногу и в руку. А Словацкая служба безопасности президента сегодня показала свою полную некомпетентность, но впрочем, этот разбор должны делать специалисты. Однако то, что мы видим по видео, хаос, несогласованность действий, растерянность это в принципе уже очевидно даже и не профессионалам, то, что личная служба безопасности презид... премьер-министра сегодня сработала на два с минусом, и если Фица выживет, а безусловно мы ему желаем скорейшего выздоровления, если он выживет, дай бог с ним будет все хорошо, он должен будет уволить и начальника собственной службы безопасности, и отправить на пенсию всех агентов, которые обеспечивали сегодня его безопасность. Кроме того, уже ближе к ночи стало известно о массированной ракетной атаке по Крыму, об этом написали сами оккупанты. Сегодня, кстати, 6 довщина открытия автомобильного движения по Керченскому мосту. само мост сегодня перекрывали. Известно о том, что сегодня российское ПВО работала над аэропортом Бельбек, куда утром прилетели по предположительной ракеты атакам. С, и сегодня в результате этой атаки были уничтожены российские «Миги». Это редкий случай, когда были уничтожены «Миг-31». Также системы были уничтожены ПВО С-300, С-400, также сегодня летели ближе к ночи ракеты по Гвардейскому, по Крымскому мосту. И вот сейчас Z-паблики сообщают о том, что якобы в данную минуту, вот когда я записываю это видео, к Крымскому мосту движутся морские дроны. От Одессы. Опять же, это информация террористов. Подтверждения официально ее нет. Что будет дальше, увидим в новостях. Прочитаем, в том числе на моем телеграм-канале, где все это будет освещаться. Немедленно, кстати, вот эту ракетную атаку уже начну по Крыму я подробно освещал на своем телеграм-канале. Его можете найти по линку под этим видео. Кроме того, сегодня стало известно о том, что опальный генерал Лапин, один из антигероев так называемой специальной военной операции, сослан возглавлять Ленинградский военный округ. Ну, как сослан, по сути, это, можно сказать, это Отправили на курорт курорчика на границе с НАТО. Практически он находится на платному месте, хоть и на севере, но тем не менее. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.